Установка перемычек уровня чернил для плоттеров HP, установленной SNPC. Включите устройство. Закройте заглушки на SNPC. Откройте крышку отсека для картриджей. Каретка печатающей головки выйдет на замену картриджей. Обесточьте плоттер. Откройте верхнюю крышку и передвиньте каретку на середину плоттера. Открутите два винта, отсоедините крепление SNPC от каретки. Поднимите рычаг каретки, извлеките печатающую головку, отщелкните картриджи и вытащите их из каретки. Отсоедините контактный шлейф и при помощи отвертки открутите два винта. Установите блокираторы датчика чернил на контакты. Зафиксируйте плату и подсоедините контактный шлейф обратно. Вставьте картриджи в печатающую головку. Установите ее в плоттер и опустите рычажок каретки. Поставьте на место крепление SNPC, закрепите двумя винтами. Закройте крышку плоттера, откройте воздушное отверстие SNPC. Включаем приятной печати.